Вітаю з вами, телеканал ОТБ, Програма Тема Дня. І я ведуча Наталя Кантимир. І сьогодні ми продовжуємо цикл програм, які ми розпочали минулого тижня. Ми будемо говорити про земельне законодавство. Традиційно ми говоримо про нього саме у вівторок. Темою нашої попередньої програми було обговорення спадкування земельної ділянки. І на сьогодні наші телеглядачі поставили деякі питання і таким чином вони сформулювали тему. Сьогоднішньою програмою це відновлення меж земельної ділянки, і ми будемо говорити сьогодні з нашою гостею. Це директор державного підприємства Харківський науково-дослідний і проектний інститут землеустрою, кандидат юридичних наук Світлана Євдокіменко. Вітаю вас на студії. Ну, ви знаєте, дійсно інтерес викликала тема, яку ми минулого разу з вами обговорювали: спадкування земельних ділянок. І ось до нас звернулася пані не немає імені. На жаль, із Харківського району, і вона пише: я отримала у спадок земельну ділянку у садовому кооперативі і не знаю, де він починається і де закінчується. От чи можемо ми дати відповідь на питання нашої глядачки? Да. Добрий вечір. шановные телеглядачи, я хочу сказать, что действительно бывают случаи, когда документы, подтверждающие право собственности гражданина на этот земельный участок есть, но где находится сам участок, часто гражданин не знает. Наиболее актуально это касается земельных участков, полученных в результате раздела земель коллективной собственности. В таком случае существует необходимость определения в натуре на местности метрических данных земельного участка и в том числе определения местоположения поворотных точек его границ и их закрепления межевыми знаками. Что для этого потребно? В первую очередь подготовить необходимый пакет документов для проведения землеустроительных работ по восстановлению границ земельного участка. Для этого необходимо зайти на сайт, который вы сейчас увидите на экране, и подготовить этот пакет документов. Так, мы попросим режиссера показать сайт, на якому можно найти перелик цих документов. Так, ну, будь ласка, да, данные работы э, осуществляются землеустроительными организациями, по той землеустроительной документации, э, по которой земельный участок формировался. Какие эти документы? Ну, это в большинстве случаев это или э, проект землеустройства. По отводу земельного участка, ну, соответствующая техническая документация, или утвержденный районной государственной адміністрацією проект організації території. Ну, я думаю, що є такі випадки, коли така документація не збереглася, що тоді робити. Якщо документація не сохранілася, то просто необходимо заказать в землі організації технічну документацію по встановленню або установленню граніт земельного участка в натурі по місцевості. Хотілося б також щоб ви нагадали глядачам, які документи, які дозвільні документи повинні бути у тих організацій для виконання саме таких робіт. Да, я хочу напомнить, эти документы очень важны. Заказчик, то есть заказчик, исполнитель работ, который изготовит вам техническую документацию землеустроительную, должен обязательно иметь лицензию специалиста, инженера землеустроителя, который имеет сертификат. Копии этих документов должны быть обязательно подшиты в технической документации в приложениях. И перечень uh, таких лиц размещен на официальном сайте госземагентства. Наши телезрители могут зайти на этот сайт так, и ознакомиться ну, с ними. Сейчас також попрошу режиссера показать наступный сайт, где действительно можно найти э, перелик так какие может работать эти... Это подразделение государственный реестр сертифицированных инженеров землеустроителей раздела лицензирования и сертификация. Угу. Так, ну і якщо немає такого сертифікату да, без то... налічка такого сертифіката у роботи технічної документації буде вважатися. І найголовніше, державна регістрація земельного участка существенна не буде. А чи є якісь дозволи, які от так часто люблять вимагати у власників безпідставно? Да, я думаю, завжди. такие ситуации есть. Не нужно получать разрешение на составление технической документации по землеустройству и проведение работ по восстановлению или установлению границ земельного участка на местности от органов исполнительной власти или органов местного самоуправления, государственной администрации, органов госземагентства. То есть любые требования о получении разрешения от этих лиц для данного вида работ являются незаконными. Вот же укладается у двустороннему порядку, насколько я заразумела, договор из займлив организации, так? Да, и безусловно к нему, к этому договору в том числе идут смета, которая рассчитывает стоимость работ по тем работы, которые входят, это может выехать в командировку, измерить, замерить, осуществить. Это календарный план, протокол согласования договорной цены. Заказчик, то есть землі строительної організації, доставити весь перечень необхідних документів, на основании которых землю строїтельна організація може ці роботи. Як повідомляється про це тим, хто повинен знати про проведення таких робіт і хто взагалі ці особи? Ну, в первую очередь, если земельный участок находится в аренде у физического либо юридического лица, то о проведении таких вот работ по восстановлению границ земельного участка следует уведомить пользователя этого земельного участка, ну, чтобы не создавать препятствий в осуществлении его хозяйственной деятельности. Также Уведомление владельцев, пользователей смежных земельных участков о дате и времени проведения работ по закреплению межевыми знаками границ земельного участка осуществляется самой землеустроительной организацией. Угу. Ну, невідомо, то если их место проживания неведомо, то что? Если, если владельцы или пользователи смежных земельных участков їх место жительства или местонахождения неизвестно, то ми прибегаем к средствам массовой інформації, то есть даются объявление по місту расположения этого земельного участка в прессе. Угу. А, Ну, я думаю, можна а, а, запитати також про винятки, От, чи, чи є винятки, а, коли межові знаки не застосовуються. Я думаю, что мы вернемся к этому вопросу, но у меня есть еще вот именно по вот этим вопросам небольшое замечание. Могут быть случаи, когда владельцы или пользователи вот этих вот земельных участков смежных отсутствуют. И вот у нас спрашивали, можно ли без них проводить вот эти вот работы. Ну, я хочу сказать, что э, закреплениями живыми знаками границ земельного участка в натуре на местности может осуществляться и при отсутствии владельца или э, пользователя смежных земельных участков. Э, в случае просто их неявки если они были надлежащим образом уведомлены, составляется акт приема передачи межевых знаков на хранение, и в нем указывается, что они отсутствовали. Также хочется напомнить, что техническая документация должна быть выполнена и в, бумажной, и в бумажном виде, и в электронном. В бумажном виде техническая документация является доказательством в суде, если, идет, если возникает спор по относительно границ вашего земельного участка. В этом случае ваша землеустроительная документация является доказательством. Так, ну дійсно, от щодо межових знаків, мабуть, трошки е, завігла я вперед. Якраз от таке питання більш mm -hmm. конкретне щодо межових знаків у нас є від нашої глядачки. Mm -hmm. От хотілося б запитати і передати саме це питання. Це Семенова Катерина Дмитрівна. Вона запитує, mm -hmm. що таке межові знаки, навіщо вони потрібні, чому вони такі дорогі, чи можна без них обійтися? Mm -hmm. І якраз я думаю, про них ми і поговоримо да. детальніше. Ну, для начала я хотела бы телезрителям объяснить, что такое межевые знаки. Это вопрос, в общем-то, несложный. И для того, чтобы разобраться в этом, вот я рисую ваш земельный участок. То есть он у вас состоит, допустим, из прямых линий. И эти линии показывают границы вашего участка. Вот, допустим, ваш участок начинается здесь. Идет прямая линия. И вот там, где идет поворотная точка, то есть вот повернул участок под каким-то углом, вот здесь ставится межевой знак, он и, э, имеет такую вот круглую форму. Потом, э, допустим, опять идет угол. Это я рисую земельный участок. И здесь тоже ставится межевой знак. То есть, как только прямая линия поворачивает, и делает какой-либо угол сразу же здесь нужно поставить межевой знак. То есть здесь поворотная точка границы. Таким образом, сколько бы поворотов не было, столько и находится на земельном участке вот этих межевых знаков. Угу. А, так вот, до речи, что до вынятки, так, чи есть такие выпадки, когда межевые знаки не застосовывают? Давайте, наверное, вначале начнем с того, когда они все-таки применяются, угу. а потом перейдем к случаям, когда действительно они не устанавливаются. То есть составление технической документации по землеустройству предусматривает э, определение инженером-землеустроителем конкретных границ земельного участка на местности и закрепление этих границ вот этими межевыми знаками. Восстановление границ земельного участка в натуре на местности осуществляется при полной или частичной потере межевых знаков, или полной потере, когда уже межевые знаки нельзя использовать для работы. Ну и также при рассмотрении э, земельных споров между собственниками или пользователями смежных земельных участков. Закрепление межевыми знаками границ земельного участка осуществляется исполнителем в присутствии собственника земельного участка пользователей или собственников смежных земельных участков или э, уполномоченным лицом. Э, межевые знаки передаются на хранение собственнику земельного участка по соответствующему акту приема передачи. Угу. Ну и все же таки межевые знаки могут, может быть, не установливаться, так вот. Да. Да, да. Что до вынятки, все таки действительно, исключения есть и межевые знаки не всегда устанавливаются на земельном участке, где необходимо установить границы. Ну в первую очередь, если у вас земельный участок есть смежники и у этих смежников уже есть межевые знаки вот на вот этих поворотных точках mm -hmm. где граничат с соседями то безусловно в этом случае можно использовать вот эти вот межевые знаки в составе соответствующей документации по землеустройству это первый случай второй случай в местах где их установка невозможна это может быть Водные, водные объекты или при э, запрете проведения земляных работ. То есть в этом случае поворотные точки границ земельного участка э, наносятся или маркировкой, или краской, чтобы отобразить все-таки э, место межевого знака, Uh -huh. чем-то определить, где вот эта поворотная точка. А если все-таки на меже есть огорожение або строительство, что тогда делать? Да, действительно. В случае, если граница земельного участка <coughs> в натуре совпадает с естественной или искусственными линейными сооружениями, рубежами, такими, как реки, водоемы, дороги, дорожные сооружения, фасады домов, лесопосадка и так далее. То есть в этом случае по желанию владельца или пользователя. Ну и еще один случай у нас есть, когда на земельных участках э, присутствуют э, для размещения строительства, эксплуатации и обслуживания линейных объектов, различные опорные сооружения, то есть опоры, стойки опор, воздушные линии электропередач, радиорелейные линии, линии связи. Ну, вот в таком случае поворотные точки границ земельного участка обозначаются несмываемой краской на металлических табличках. На этих же металлических табличках указывается, что размеры земельного участка, их площадь. Также здесь отображаются э, контуры базовой проекции опоры или стойка опоры и зоны ограничений. Mm -hmm. а, что с, приводи, с приводу вартости межевых знаков, что можно сказать, потому что это также было в питании. да. Стоимость межевых знаков имеет значение, особенно в наше время, когда, в общем-то, есть сложности. Существует три вида межевых знаков. Так, мы, до речи, зараз покажем их на экране, хотелось да. бы одразу. Да. Так, первый из них – это? Самый первый – это промышленный образец, промышленная конструкция установленного образца. Вот сейчас на экране мы видим инструкцию, где показывается строение этого образца. То есть это тренога, которая заканчивается... Вот мы видели первую фотографию таким кругом, на котором написано «межевой знак». Это утвержденный образец, и согласно этой инструкции Необходимо использовать этот межевой знак. Угу, вот, вот, да, себе, мы сейчас его видим. Это в, видна только верхушка, а тренога угу. находится в самой земле. Ну, хочу огорчить телезрителей. Да, в общем-то, вот э, телезрительница, которая задала нам вопрос, она недаром его задала, потому что в последнее время вот этот межевой знак стоил 300 гривен. А угу. их надо не менее трех. То есть это уже деньги. Но существует еще... Два вида, которые чаще используют в своей работе, ну, потому что их оплачивает, как я уже говорила, заказчик. Второй вид это металлическая труба диаметром 3-7 см, высота 80-100 см, с приваренной к верхней части металлической табличкой, где и указана надпись. То есть пластина для надписи. Третий это деревянный столб диаметром 100 сантиметров и высота 100 сантиметров с крестовиной в нижней части и вверху э, делается вырез для надписи. Угу. Ну, как вы поняли, в общем-то межевые знаки э, не всегда применяются. Но в определенных случаях утверждены законодательством и применяются. А выбор остается за телезрителем. То есть применяются второй чаще и третье, потому что там проще материалы, проще конструкция, доступность этих материалов и стоимость межевых знаков. Так, ну час наш на жаль вже вичерпано. Мені б хотілося е, повідомити про те, що наступна у нас передача все ж таки відкриє цикл передач на тему земельні торги. Е, mm -hmm. Тому, е, от як ми обіцяємо нашим глядачам, наступного разу буде саме ця тема, буквально 30 секунд, щоб mm -hmm. її анонсувати. у нас є. Yeah. Земельные участки государственной и коммунальной собственности подлежат продаже на конкурентных началах земельных торгах. Это играет огромное значение для территориальной громады. Во-первых, это наполняет бюджеты местных органов и, во-вторых, повышает рейтинг инвестиционной привлекательности региона. Дякую за увагу. На цьому ми прощаємося, і хотілося б також, щоб нашим глядачам показали е, ті адреси, на які вони можуть е, надсилати свої питання, тому що питання е, дійсно можуть бути, теми цікаві. І от за цією адресою їх можна надіслати. І, звичайно, е, ще раз наступного разу ми говоримо з вами про земельні торги. Так і так. нашим глядачам ми дякуємо за увагу. І це була програма Тема дня. До побачення.